Он очень уважаемый астрофизик, и мало кто про него, ну, такой рядовой такой, уважаемый рядовой. Заведующий кафедрой астрофизики в Гарварде? Да, Мгм. да, это Серьезно. да, это серьезно. Он стал вдруг общеизвестным, когда в 17 году в Солнечную систему вылетело это непонятное тело Оumuamua, и Лев нашел там у него признаки искусственного происхождения по его поведению, по полету, Мгм. по форме. У всех были идеи, что-то он похож на космический корабль, ну, похож и похож, и забыли. А он долбит эту идею.